Это история, которую вы очень ее хорошо знаете. Она записана в первой книге Бытие, седьмая глава. И Слово Божье говорит так. И сказал Господь Ною, «Войди ты и все семейство твое в ибо тебя увидел я праведным пред Богом, предо мною вроде Ибо через семь дней я буду изливать дождь на землю сорок дней и сорок ночей. И истреблю все существующее, что создал с лица земли. Но и сделал все, что Господь повелел ему. И вошедшие мужской и женский пол всякой плоти вошли, как повелел ему Бог. И затворил Господь за ними. Хвала Богу. Вы знаете, братья и сестры, размышляя над этим служением, которое сегодня здесь происходит, может быть, есть люди, которым непонятно это служение. Кто-то готовился к другому служению, что будут хорошо петь, будут прекрасные тематические проповеди, будет совершенно по программе идти служение, но увидел, что здесь молитва за молитвой, молитва за молитвой, и Дух Святой говорит, говорит и говорит. И вы знаете, братья и сестры, и когда человек приготовился к чему-то другому, а здесь услышал вот это, и не всегда сердце сразу готово переменить свои мысли переменить свое решение и согласиться с тем, что говорит Бог. Братья и сестры, как вы думаете, легко ли было выслушать жене этого человека, жене ноя? Легко ли было выслушать, когда однажды он приходит в свой дом и говорит до жены, ты знаешь, Бог определил жизнь на земле 120 лет и будет поток. Как вы думаете, легко было это услышать? Он приходит до своих детей и говорит, детки, Бог определил вот такой то отрезок времени, и Он сказал, чтобы я вместе с вами строил ковчег. Ибо если не построим, спасения для нас не будет. Вы знаете, это слово, это слово звучит уже Две с лишним тысячи лет, слышите? Это слово звучит сегодня здесь. И вот готово ли мое сердце принять то, что сказал Бог? Аминь. Не то, что сказали люди, слышите? Не то, что сказали окружающие, что сказало радио, что передало телевидение, что сказали корреспонденты. Но что сегодня сказал Дух Святой. А Библия говорит, а Библия говорит, чтобы мы обратили внимание на то, что говорит нам сегодня Дух Святой. Дух Святой говорит церкви. Дух Святой говорит, что сегодня определенно Богом, и оно будет свершаться. Аминь. Но есть день, когда Ной должен был войти в ковчег. Он слышал это слово. И в протяжении этого времени он делал это дело, которое сказал Господь. И Слово Божье говорит, иной сделал все по Слову Господа. Казалось бы, все нормально. Мы верующие люди. Да, мы заключили завет с Богом. Да, сегодня мы находимся в сбуж. Приехали сюда послушать, а что скажет нам Бог. А он говорит, ты ковчега или нет. Тихий голос его задает вопрос, ты в церкви или нет. Нет разницы, когда ты занимал нет разницы, когда ты принимал крещение. Нет разницы, в какой ты семье сегодня живешь. Может быть, ты сегодня дочь и служитель пастыря церкви. А он задает вопрос. До тебя и меня. Может быть, ты впервые пришел на это место. Может быть, ты слышал об этом. О, очень много сегодня говорят. Нам в городе Риге приехал человек. Он посмотрел по кассете или на диске и увидел это служение. И увидел некоторых там людей. И он говорит, и мое сердце загорелось встретиться с этими людьми. И он сегодня остался у нас в Доме Божьем. Братья и сестры, сегодня один вопрос – и он звучит для меня и для тебя, человек Божий. Я не знаю, куда закроет Господь дверь. Но моя цель, куча я ели сегодня или нет? Может быть, это трудно слушать. Как? Я верующий. Я 30 лет верующий. А сегодня Дух Святой прошел по стану народа. Аминь. И говорит, запустение в стане народа. Братья и сестры, заклятое в стане народа. Валовы жертвенники в стане народа. Вечный мой Господь, а скажите, может быть Ваалу жертвенник в Чеве Божьем? Нет, я слышу, нет. И поэтому Бог нам сегодня говорит, приготовь свое сердце, приготовь все, чтобы войти сегодня, не завтра, я не знаю, что будет завтра. Я не знаю, доеду или я домой. Но я знаю, если я сегодня войду в церковь Господню, то спасение гарантировано. Аминь. Хвала Богу. А если я буду вне церкви, мои дорогие, вне Ковчега Божьего. И вы знаете, о, как мы хотели бы, чтобы нам сегодня Бог сказал, о, ты выкинь вот это, вот ты убери вот это, вот ты не делай этого. И мы тогда были бы готовы. Но приходит ночь, невида и невеличия. Отец, приходит муж и говорит, Бог сказал, что конец всякой плоти. Скажите, мои дорогие, не сказал ли Бог, что сегодня конец всякой плоти? Не сказал ли сегодня Бог, а ты приготов, приготовь свое сердце для встречи Бога? Я не знаю, как может быть мы слышим это. Я не знаю, как бы мы хотели услышать это. Но сегодня зов Божий, последнее этом нашем конце служения звучит. Хочешь ли ты войти в Божий? Аминь. Аминь. Он не приказывает, он не указывает, он не укоряет. Он тихим, как было сегодня сказано, он стал и тихим веянием ветра. Идет по стану народа и задает тебе вопрос, хочешь ковчег или нет? Аминь. Аминь. Хочешь ли ковчег? Вечный мой Господь, аллилуйя, аминь. И он ожидает ответа от меня, хочу ли я туда. Святой аллилуйя, аминь продолжает свою работу, ибо он готовит каждое сердце, чтобы оно вошло в Ковчег Божий. Ибо если не войдешь за Ковчегом, нет спасения, губитель идет по земле. Но сегодня Церковь Божья готовится к переселению. Алину и кто в Церкви Господней, он готов на переселение. Слава Вечному Богу! И Бог зовет тебя сегодня. Нелегко туда войти нелегко я сидел на своем этом месте, где меня посадили, и когда стал вопрос, что есть брат Румин, который не знает этого наречия, ему нужно переводить. И вы знаете, я не знаю, но меня Бог мгновенно повернул в эту страну. Я мысленно опустился в этой стране. Я был в этой стране, братья и сестры, когда там было великое испытание. Испытание было Удобнее может быть сегодня здесь, на Украине, а там другим методом было испытание. Там в одной из деревень, я не буду подробно говорить, сокращая время, но в одной из деревень, когда настал такой момент, где облака изливали великое количество воды, они не смогли пройти через Карпаты, и они остановились в этих горах. И когда наверху наполнялась одна из долин, Великим количеством воды солдаты передали вниз, что внизу деревня, по которой протекает небольшая река. Но если эта вода прорвется и пойдет туда, это селение будет затоплено. И, и пастор церкви мне говорит, и мы получили извещение, будьте готовы на эвакуацию. Но, братья и сестры, но вода не льется. Но воды еще не видим но нету еще такого потопа. А Библия говорит, Бог говорит, семь дней, и через семь дней я закрою двери этого ковчега. Вы знаете, человек слышал и входит в этот ковчег по слушанию вечному Богу. Но мы часто не особо так делаем. И он говорит, и когда мы услышали это, ну что же делать? У меня же хозяйство, у меня же дом, у меня все то, что я приобрел за многие годы. И я говорит, не знаю, что делать, куда питаться. И в этот момент, говорит, тухнет электричество. И куда потухло электричество, идет сигнал эвакуация, ибо вода пошла сверху вниз. Мой брат, сестра, он говорит, я только одно, что мог взять, что одеть на себя и своих детей на руки вместе с женой и подниматься на гору. Другого уже ничего было делать невозможно. И когда, говорит, я поднялся на гору и стою на этой горе, и я слышу уже крик, потому что вода начинает с деревьями лететь, камни летят, размывает дома, деревья попадают в дома и сносят, одни щепки только летят. И говорит, и я решаюсь спуститься вниз. Там мост большой между этими горами. И говорит, я оставлю семью, потому что мой дом внизу, мое все хозяйство внизу. Я иду вниз. И когда говорит, я стал на этом мосту, темно, только крик людей, скота и так далее. И люди говорят, того дома уже смыло, этого дома уже нет. Когда деревья попадали на скорости воды, в любой дом он не мог устоять. И говорит, и на мосте я слышу разговор. Вот эти верующие молились, молились, и вот они домолились. А другой стоит и говорит, нет, они молились, а мы не молились. И за это нас постигло. Братья и сестры, диалог двух людей. И он говорит, я, я слышу этот разговор. И они начинают доказывать один другому, что это постигло за кого? За тех, кто молился или за тех, кто не молился? И тот, который говорил, что за тех, кто молился, говорит, вот их стоит дом молитвы, видишь, нет? И если он устоит, то чтобы ты знал, что это постигло за тех, кто не молился. Но если он не устоит, то чтобы ты знал, что это постигло за тех, кто молился. И когда говорит, я услышал это, я начал крепко молиться. Я начал вопиять до Бога и просить Господи, ну сделай все, сделай все, но остав дом молитвы. Аминь. Он говорит, я просил у Бога, но возле дома молитвы тоже были дома, там река посредине, с двух сторон эти дома возле гор, и эта вода шла очень высоко. И говорит, когда начал один дом за другим разваливаться, и этот человек стоит, говорит: "Ну вот, смотри, уже скоро и этого дома молитвы не будет". И я говорю: "Смотрю на дом молитвы, а вся внутренно кричит: Боже, услышь мою молитву, услышь мою молитву". Я оставил свой дом. Я оставил все там. Но я прошу тебя услышь молитву. И говорит, и в тот момент, когда я молюсь так, и этот человек говорит, смотри, и два дерева больших, две больших ели, там очень большие деревья, они движутся на большой, так сказать, скорости прямо в дом молитвы. И когда говорит, мы это услышали, я услышал, увидел. Я вскричал, Боже, я оставил свой дом, я оставил все свое имя имение. Боже, забери мое все, но дом молитвы остал. Вечный мой Господь, Бог ждет решение наше. Аминь. Бог ждет от нас ответа, слышите, нет? Хотим колча Божий или нет? хотим. Может быть, мы хотим с хозяйством. Может быть, мы хотим с бизнесом. Может быть, мы хотим с великим имением. Но Бог приготовил спасение для души. Слышишь? Аминь. Ему не надо деньги, ему не надо дома, ему нужна твоя душа. Аллилуйя, аминь, который Он хочет спасти, и Он приготовил для этой души спасение. И спасение есть только у церкви Иисуса Христа. Благо Богу, за этой церковью спасения. Итак, если ты впервые здесь слышал, то чтобы ты знал, это слово для тебя. Он хочет спасти тебя. Хочешь ли ты спасения? Хочешь ли ты сегодня войти в этот ковчег? И говорит, и да, я это сказал, вырвалось с моей груди. Братья и сестры, это не просто разговор, это не просто свидетельство, это переживание того человека Божьего, которого Бог сегодня хочет видеть кто бы стал упролом за Украину Аминь Аминь Мои дорогие губитель идет, но он ждет человека, кто бы стал упролом за эту, эту страну. Аминь. Ему не надо величие, ему не надо другое, ему нужен сильный духом. Хвала Богу. Вечный мой Господь. Братья и сестры, мы живем в Прибалтике, но мы плачем вместе с вами. Аминь. Аминь. Мы вот пьем вместе с вами. Его губитель идет по земле. Братья и сестры дорогие, но жив наш Бог. Он собрал нас на это место. И не наша программа, но его программа на этом месте. Аллилуйя, аминь. И в силе Божий, приготовлено спасение, и только решение за тобою. Поднимешься ли и скажешь, Боже, хочу спасения Твоего. Аллилуйя, Аминь. Хочу в этот колчан, Хочу в эту церковь. Хочу не выйти с этого места, доколе ты не примешь меня туда. Аминь. Это решение за нами, братья и сестры. Этот муж Божий. Когда увидел эти два дерева, он говорит, я сказал, я все тебе отдаю, забери от меня все, но остал дом молитвы. И в тот момент эти две ели подходят к дому молитвы, подплывают. Они ударяются возле дома молитвы корнями одна в другую. И за несколько минут они разворачиваются и стают дамбой возле дома молитвы. Аминь. Вечный мой Бог. Он силен, аллилуйя, аминь. Из невозможного делать возможное. Аллилуйя, аминь. Он силен, братья и сестры, он мы своей кровью все грехи твои. Аллилуйя, и тебя у ковчег спасения. Аминь. Ты говоришь грешный, а он говорит, кровь моя сильна омыть тебя. Хочешь ли под эту струю? Аллилуйя, аминь. Вечный мой Господь, хвала тебе. Хвала тебе! И вода, братья и сестры, за несколько минут забилась этой грязью, этой травой, камнями, и вода пошла с двух сторон дома молитвы. С одной стороны и с другой стороны были смыты все дома жителей этой деревни, но дом молитвы стоял. Хвала Богу! Вы, мои, быть, будете сомневаться! Братья и сестры, я был в этом доме молитвы. Аминь. Я слышал, а когда я услышал, я поехал. Хоть было трудно туда через перевалы доехать, но я был там. Я входил в этот дом молитвы. Слава вечному Богу. Мои колени склонялись, и я славил имя Господа. Вместе с этим народом. Слава Богу. Братья и сестры, но это еще не был конец. Не был конец спасения Божьего. Там вода шла до самых окон до самих окон с двух сторон в одной в одном угле было вымета до фундамента было видно фундамент этого дома молитвы и когда говорит окончилась эта вся трагедия Говорит, люди искали друг друга кто-то искал половину человека кто-то руку кто-то ногу кто-то еще другое невозможно было определить кто это есть yes. и люди только плакали но говорит, я взял ключи и я шел в дом молитвы. Я, говорит, перелез через эту дамбу, которую сделал Бог. Открыл дом молитвы, чтобы зайти туда и склониться и прославить имя Бога. Я, говорит, рассчитывал, что там будет грязь, там будет, потому что вода шла. Но, говорит, но когда я открыл, у меня не хватило силы идти к алтарю. Они румыны говорят, алтарь, не кафедра. Они, у меня не хватило силы идти туда, потому что дом молитвы был сухой. Хвала Богу. Я, говорит, склонился у порога и начал славить Бога. И люди, которые приходили, они склонялись у порога и славили вечного Бога. И сегодня там стоит два дома молитвы в этой деревне. Аллилуйя! И один не умещает, братья и сестры. Это есть сила Божья сегодня. Аллилуйя! Аминь! у нас заключается в силе Святого Духа. Слава Богу, не в Слове нашем, но в силе Духа Святого. Аллилуйя, Аминь! И это служение не буквы, но Духа была Его. Аминь. И поэтому для нас сегодня выбор, что мы будем делать. И Библия нам говорит: и когда Ной пришел в свое семейство и сказал эти слова, и Слово Божье нам не подтверждает, братья и сестры. Но я сегодня могу сказать своими словами. И поверила жена, что будет поток. И поверили сыновья, что будет поток. И поверили невестки, что будет поток. И когда поверили, эта вера вменилась им праведность. Хвала Богу, сегодня веришь ли, что на всем месте есть спасение Господнее? Аминь, аминь, ава Отче, и если веришь, то сегодня не жди каких-то великих чудес, а сегодня скажи, вот я, прими меня. Прими меня, я давно в собрание хожу, но я еще не в ковчеге. Я давно верующий человек, но я еще не в ковчеге. Я давно заключил совет с тобою, но я еще не в ковчеге. А я сегодня первый раз пришел на это место и услышал, что есть спасение для моей души, но я еще не в ковчеге. И если хочешь, он пустит тебя туда. Аминь. Но решение за тобою. Хвала вечному Богу. Мои дорогие, я был в этого пастыря. Он нас принял, Он нас встречал на дороге, Он привез. И когда Он это все рассказывал, мое все внимание, братья и сестры, было на дом молитвы, было как бы быстрее туда увидеть, зайти. Но вы знаете, Он потом повернулся ко мне и говорит, посмотри, мой дом возле реки, подобие, как здесь вот стоит. Мой дом возле реки, Давай, говорит, выйдем с нашего дома и спустимся у погреб. И когда мы вышли из дома, мы спустились в погреб, в котором лежала картошка. Мы вошли в сарай, где стоял скот. И он говорит, а теперь посмотри, сколько шла вода по этим горам высоты, и посмотри сюда. Братья и сестры, меня внутренность дружала. Меня руки дрожали. Там было место сухое. О, вечный мой Господь. И я хочу в такой ковчег! Я хочу своим семейством такой ковчег. Я хочу своими внуками такой ковчег. Я хочу своим родством такой ковчег. Хочешь ли ты сегодня? Аллилуйя, аминь. Это призов последнего слова, этого служения. Идет зов Божий. Аллилуйя, аминь. Хочешь ли в этот ковчег? Аллилуйя, аминь. И если твое сердце говорит, что ты еще не в ковчеге, поднимай к нему руку. Аллилуйя, аминь. Ибо он ждет твоего решения.